заснеженных вершин задумчивая синь в звенящей тишине кружится птица время. Дим-ли, дим-ли, от утренних молитв болят уже колени, но силы нет уйти, душа куда-то ввысь, без спроса отлетела, оставив на земле одно пустое тело. Дим-ли, дим-ли. Монах с ведром воды спускается по склону, от голубого ветра дрожат золотые кроны. Дин-ли, дин-ли, я камнем становлюсь, я становлюсь землей, и только колокольчик, дин-ли, мне не дает уснуть. Уснул? Они были разных времен и разного характера. Это называется сердце волка. Если можно, у меня это чуть-чуть громче, потому что я не знаю, может я глуховатый. Вот, но а постараюсь. Да, просто что некоторые слова, прислушиваясь и потом догадываясь, что ж там за слово. Я прошу вас, не выходите в грязных тапках в мою душу. Стойте там, где вы стоите, пока сам я к вам не вышел. Не подглядывайте в щелку, кто там спит в моей постели. Ну скажите, что вам то? Что вам нужно в самом деле? Не хочу ничьих советов от добра или от злобы. Знал я все давно про это. Все равно не помогло. Все решу я сам с собою, никого не подпуская. Буду сам себе судьёю, наслаждаясь и страдая. Может, в этой свистопляске все и всем я проиграю. И тогда ничьи подсказки все равно не проживаю. Всех, кого любил, вернитесь. Словно ангелы над телом, тихо небо помолитесь, облакам да боли белым. И скажите, здесь вы прятаны от молвы пересудов, одинокий, гордый странник, в никуда из ниоткуда. Надо же было задобрить мышцу. Вот. А, ну все, она полезла. Снова устала. Мы же не могам от нетерпения. Называется богиня. Я? Богиня. Богиня. Хочется спать. Видно близко зима. Снегом укрыться в лесу, у озер, чтобы покой и беззвездная тьма. Ничто не тревожит, ни ухо, ни взор. Никто не придет и не станет копать, чтоб теплое тело достать из корней, где магия древа мне свила кровать и выстлала гривой туманных коней. Опавшими листьями спрятан мой след, и мох не помощник искателю грез. Холодной луною лишь будет согрет, и памятью бледных, сверкающих роз, застывших, как свечи, на кухне ветру, в руки протянет, чтоб вытащить нить, остаток любви, что исчезнет к утру, лишь если в живом его не сохранить. И будет бродить среди сосен и ив,
заблудший охотник без лука и стрел, на всех языках всех звериных молитв, прося об укрытии жарком костре, и будет гудеть, завихряясь метель, с собой унося новых душ огоньки, и в этой бесстрастной лихой суете нежданно найдут его проводники. Проснусь ли однажды весенний порой, и будет ли смысл, как все, оживать? Забьется ли сердце под старой корой, и скажет ли кто-нибудь шепотом мать? Несколько коротких четверостишек. Ну, нравится. И, наверное, чуть получается. Юный бог играл на флейте, позабыв совсем о людях. Правда? Люди? Люди тоже все о боге позабыли. Ведь никто из них не слышит, как играет бог на флейте. В смоляных твоих волосах стану белым цветком навсегда. Пусть шелковистые пальцы твои поправляют меня иногда. Да как-то как японская, да? Что в таком стиле? Нет, это размер какой-то определенный. Я не знаю, я как получалось так. Ну, наверное, сейчас. Стану цветком навсегда. Ну, те, кто будут изучать твои стихи, они потом, ну, там напишут, что это за размер. Отработают свою собственную теорию. Ну, может. Оно как-то как само выходило. Я ищу парочку, они же коротенькие, да, великое спрятано в малом, как в пучке спрятан цветок, и в мягкой твоей ладони все тело твое и Бог. Ты идешь по солнечной пыли, ступы нежно целуют землю, в такт шагам качаются бедра. Я толкну тяжелую розу, точно так же, лениво и томно, закачается она на стебле. Интересно, какая-то рифма такая, понравилась. Это стихи рифма? Там есть? Куда последняя? Белая. Последняя есть рифма? Не так красиво. Вот как стихотворение, вот я вообще не могу понять, как можно прочитать без рифмы, как будто так, как будто оно с рифмой. Ну, да, оно у меня так называется. Классно. У меня часть таких стихов, что там есть рифма, но нет рифмы. О, рифма, рифма, да. Рифма у меня вообще сложная.